Филипп Киркоров заявил, что поехал на Евровидение в Турин по приглашению организаторов. По словам певца, туда его позвали неспроста. На песенном конкурсе его воспринимают как международную значимую культовую персону. По телевизору у нас конкурс теперь не показывают, да и просто смотреть трансляцию меня мало устраивает. Мне интересен процесс изнутри. Как и какие идут посткадры, какие новые технологии и сценографии, световые решения и так далее, высказался Филипп Киркоров.